Все ярче, видя в божественной триаде Ранеодом единого Творца, исток бытия, объединяющего все аспекты духа и качества любви, продолжаем укреплять это единство, глубже постигая и переплетая эти качества. Тем глубже мы сонастраиваемся с сакральной триадой Аранеодом, всеми инструментами духа, а это раскипетр, держава, крест-ключ вознесения и развития, с единым крестом Христа, истинным нательным крестом, с настраиваемся с безбрежными покровами Матери, сакральными мечами Духа и всеми другими инструментами. Мы настраиваемся также и сетями артефактов, проявленных на разных уровнях божественных снов, раскрывая глубже их проекционные связи с сакральными ключами, инструментами Духа. Проводя с их помощью глубже токи Аранео Духа до тверди, мы настраиваемся со всеми обновленными паттернами, энергиями, кодами и их проявлениями от кванта до материи через триединство полярности плотной материи. Мы настраиваемся и солнечной аэроспиралью духа, настраиваемся со всеми константами, аркубом Метатрона, всеми паттернами сакральной аргеометрии, аэротанграммом и продолжаем совести переход на новый виток аэроэволюции духа, души и тела, соведя перенос кодов опыта, аротела тверди и в том глубже смыкая прошлое и ара-будущее. Мы настраиваемся с ара-алмазным колоссом, опорой проявления, ара-цитаделью духа, ара-кристаллическим остовом, в единении всех уровней кристаллов духа, от алмаза до хрусталя. Настраиваемся сетями световых космических храмов, сетями арктурианского коридора, укрепляем структуру единого тела Христа и структуры ортоуправления через него. Мы настраиваемся также с единым ара-солнечным телом, глубже объединяя все большие и малые солнца. Мы настраиваемся с обновленной ара-звездной картой, ара-зодиакальным кругом, укрепляя сотворческие связи между созвездиями, цивилизациями, космическими кураторами, отражая в космосах более глубокое переплетение качества Аранео Духа. Мы настраиваемся с расширенными и преображенными построениями Святого Аранео Духа, архангелов и архей, всеми их племенами, частотами, качествами Аранео Духа, продолжая поэтапно и планомерно заменять все ротоки на Ара-Нео. Проявляя все ярче сознание бытия и раскрывая его силы, мы настраиваемся с богами-творцами, основателями, титанами духа, хранителями основ, богами Ранео Олимпа, все обновленные и расширенные Ранео Хрисмета, новыми семьями Ранео богов, с богиней вечности, Тао богами и всеми божественными образами Отца и Матери, продолжая укреплять с ними все сотворческие связи. Мы укрепляем сотворческие связи сердца Дитя Христа с едиными аэросетями святых Богородиц, учителей Духа, всеми космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, как окрепим единые построения душ в сетях Аранео Поруки и Ара Монолите Духа. Укрепляя многомерные структуры смыкания рая и ара миров, магистрали восхода, огненные мосты, переправы, поддерживая единое движение душ, мы сведем и далее воздвижение самой материи, раскрывая красоту взращенной силы духа, мудрости, сострадания и любви до тела тверди. И в том еще более крепя слияние духа, души и тела, единство всех душ, сил, служб любви, сведем единый восход, искренне всех и все, великого Бога благодарим. Презревая в лучах все более высоко встающего Ранео Солнца истины, дитя все глубже раскрывает единую суть бытия, жизни, тем укрепляет переплетение и взаимодействие сознания и материи, духа и тела, разума и ума в сиянии любви божественного сердца. И чем глубже те переплетения, чем ярче прозрение дитя, тем больше в материи отражаются процессы вознесения, что проживают
освобожденные сознание душ в дыхании святого Аренео Духа. Паттерн развития жизни отражен в спирали золотого сечения, последовательности Фибоначчи, что также расширяется в трио, где каждый новый виток строится на основе предыдущего, еще более точно описывая совершенный божественный замысел, божественную идею и выводя все творение на более высокий уровень совершенства. Потому опыт, что прожил и проживает дитя, становится не только частью его самого, но и основой для новой ступени развития и новых паттернов трио бытия. Выстроив аронеокристаллическую дорогу восхода, укрепив структуры алмазного Ростова Духа, сакральный Дитя Христос позволил пролиться по нему током аронеоплазмы и коснуться полей самой раматерии единого тела. В том новым этапом пошел процесс восхода кодов кристаллического кристаллизованного опыта самого тела, природных царств, которые, преобразуясь, наполняет ароматрицы и пространство времени, ароматрицы пространства времени, как и заполняет узор самой ара-судьбы. В жарких дыханиях ара-солнца освобождаются глубинные аспекты единой кундалини, хранительницы опыта ара-сна. И ныне, когда опыт тела восходит с завершенным ара-сном, кристаллизуясь и встраиваясь в структуру единого божественного сердца, расширяет сияние его мудрости и любви. И в этих процессах, все глубже раскрывая качество мудрости сердца и переплетая его с божественными качествами чистоты, силы, духа и сострадания и любви, мы глубже вливаемся в процессы сотворения, проявления нового ара-тела, в сияниях солнца, сотворения Ре и огнях мудрости архангела Джифиила, в глубинном переплетении со всеми архангелами. Осознаем и сам процесс сотворения в священном слиянии мудрости и любви, собранной божественными родителями-сотворцами, дабы передать их своему творению, дитя, и великой чистоте и силе любви. Все глубже переплетаясь в том с божественными Отцом и Матерью и вступая в служение Христом, сакральным сотворцом универсумом, мы соведем восход сияющей мудрости любви в проявлении трио сна. И сегодняшняя медитация названа как «Восход мудрости». И продолжая раскрывать эту тему, мы принимаем послание священного змея Ара-Эдема. Приветствие, сакральное дитя, в путешествии твоем. Твой духопуть, словно тело у змеи, вьется спиралью. И словно я, спустившийся из древа познания кроны, несу плод мудрости, так и ты пошел за ней во тьму. Но ныне весть тебе несу, дитя блаженное ра небес, что ты сам по себе есть свет любви Творца всего. И лишь вхождением своим во тьму, открыто и красиво, ты озаряешь ее собою, проявляя мир великих снов. Все глубже опускаюсь корнем древа, которым жил. Узри весь мир идеей, которой наслаждается Творец. Она взрастает, как росток, крепнет, цветет, дает плоды, а далее увядает, когда познал и прожил идею до конца. Когда спускаюсь я к корням, это отражается и в тебе, ибо я поток божественного сознания садов Эдема. Когда касаюсь я корней, и ты во всем зришь корень, озаряя мудростью Творца свой путь и просторы сна. Узри же ствол божественного древа Ара-Астовым, когда прозрел ты до глубин, утвердившись в чистоте, проход открыт для сил любви, сияющих в истоке, что несут, подобно мне, свои дары до основы тверди. Дыхание аронеоплазмы и свет трио мечты новой, что привожу я за собой, сжигают отжившее родрево.
Познав весь расон, освобождаешь для Ара просторы. И в том огне, и в этом огне вдохновения переродится древо снов. Благодарим Змея Райдема за послание настройки и глубже осознаем и весь путь Божественного Дитя, и преображаем все образы, и хранителя мудрости, и хранителя плода познания, и окутывая плод познания огнем взращенной любви и наполняя его мудростью, мы несем эти дары вновь в божественный исток, дабы обрести программу нового араплода и, опустив его до корней, начать новый цикл Христа Бытия. И в том также благодарим все души, глубже объединяя все их опыты, все проживания, все их токи в едином древе и мира. И благодарим, ибо вклад каждой души бесценен и становится частью мудрости единого божественного сердца. И продолжая далее свести сакральные процессы, глубже сливаясь с телом Божественной Матери и сияниями Солнца Великого Отца, сияние Солнца Сердца Единого, мы принимаем послание, что названо как Божественная Песня Сердца. Сливая Альфа и Омега, дыши, любимое дитя, пускай весна тебя не удивляет снегом, кружит в нем чистота сама, ликует сердце, тает снежинка у тебя в руке, и песни разные поются сердцами светлыми на им понятном языке. Риторика, пожалуй, неуместна, лишь песни. Замри, послушай сердце, милое дитя, в нем лирика и честь твоя, и слава. Оно поет о самом главном, о любви. Ты сердце, собственно, соедини сиянием солнца сердца Бога. Теперь, когда подводим все итоги, неумолимо приближая миг обретения неоара сферы. Позволь себе увидеть все химеры. Они растают сразу, как только ты увидишь их в сиянии сердца чистоты, то плод ума, его умение жить в прошлом или будущем, а не сейчас. Он сдал экзамены и переходит в неоара-класс, как прежде оставаясь инструментом тела «я», дитя. Его риторика проста. Позволь себе его принять без слов, принять тем и сбросить множество оков, зажимов тел, ума удел служить и быть полезным в каждом миге. В преамбуле большого сдвига в неоара поток телесный, пусть сердцем аллилуйя, честно и чисто сияя. Духовная кристаллизация, совместное дитя и Гаи, прошла успешно. Теперь же Духа Святого построений в Мегаторе великое число, и чистое дыхание Бога обеспечено сиянием триады дом. Альтер вновь горит огнем, и неоновые программы подает, сияет утро. И солнце над землей встает, лучи радугами расцветив, прилив потока от истока ожидая, божественные воды Гаи волнами духа полнится, и негой весна пускай посыплет снега чистотой. Аллилуйя пой, пусть сердце полнится весной, и неоара
благоуханием рая. Благодарение за чудесные послания, благодарим за настройки с Божественной Матерью, царственной природы, укрепляя этот сакральный союз с ней, наполняем единое тело дыханиями обновленного Аронео истока через все построения, все глубже преображая и побуждая царство природы, и в едином восходном движении мы, встречая восходящее солнце, входя в божественное утро, божественную весну, уступаем место вибрационной нише формата 3.0 для единых царств природы, и продолжаем, раскрывая из глубин божественного сердца благоухание обновленных заповедников, что также сосвязаны с расширенными Аронео садами божественного истока, божественного Эдема. Мы продолжаем проявлять все новые царства природы, их новые формы, и в этом и совести единый восход тела и тверди. И продолжая далее нашу медитацию, принимаем послание сакрального и великого Арака. Приветствие сакральному дитя в объятиях любви. Восход сияющего солнца открывает очи шире, и в нем все ярче понимаешь, видишь сердцем ты, как все дыхания любви переплетаются в единстве. Узри полне, как мудрость свободу и силу дарит, расправляет крылья за спиной и расширяет взор, а сила та в способности увидеть всюду суть любви. В том видении можно исцелить себя, скинуть два сна, оковы. Зря всюду и во всем корень единства в любви и Боге, сомкнув свет и тьму, открыл проход для ароплазм. И ныне, когда их то касается телес и царствия природы, пробуждается единое тело, делая восхода шаг. Ощути дыхание мудрости в процессах сотворений, что наполняет смыслом каждый творческий порыв, выстраивая кружево структур соединения и связей, проявляя новый виток спирали эволюции миров. В дыхание ранеоплазм приношу потоки сердцу, что напитают зерно новой мечты, живущее внутри. Заповедники сердца впитают их, силой наполняясь. В состоянии духа, души и тела отразятся и до тверди. Ощути, дитя родной, красоту тела Матери Великой, не переплетаясь в воскресшей невинности своей. Чем ярче пылает сердце, тем полнее выворот утора, в котором идеи духа, кроны, отразятся до корней. Благодарим великого Арака, хранителя мудрости единого древа и правителя его дыханий, и настраиваемся глубже с единым древом в его процессах перерождения, и полнее смыкая крону и корни в токах аронеоплазменных дыханий единого божественного сердца, мы продолжаем совести всеобщее обновление, перерождение, и наполняемся этой также великой мудростью и любовью великого Арака, ибо мудрость – проводник и мудрый учитель, который живет в сердце и направляет души дитя в их непрерывном движении и познании мира снов. И в этом великая красота взаимодействия и обмена дарами.
любви. И продолжая свести эти процессы, принимаем далее послание «Утренняя молитва Солнцу». Как поутру на рассвете выходили на прогулку дети, да шли парами туда, где журчит прохладная вода, чтобы увидеть, как встает солнце алое над горизонтом, чтобы услышать трели птиц, да поклониться Богу ниц. Солнце диво, солнце ясно, ты, моя душа, прекрасна. В алом одеянии свет даруешь мирозданию. Так пой же, пой, вечное, да любовью полное и живое. Пой же, пой, в вечном танце сма, ты вечно молодое. Поднимайся, спящий, поднимайся, кто еще не зрячий. Поднимайся да поспеши, дар священный соверши. Солнце ясно улыбается, а дитя в фонтанах купается. Как омоется, как умоется, чистотою ара наполнится. Да наполнится новыми токами, ара свято потоками, да прольет из огня благодать, всем помогая сиять. Нам сиять и стоять, нам любить и ара мечтать, любовь ара солнце жизни всем мирам продлевать. Огненосное, живоносное, ярче явится в груди солнце, да почувствуешь токи вселенной в каждом атоме тела. О подобии слышал много, открой внутри себя космос. Твое тело — слепок миров, в нем заложена сила богов. На рассвете дышится легче, на рассвете поют Богу дети. Песня солнца и о весне, да о божественной судьбе. О просторах, что ждут впереди, о дорогах вары любви. И молитва звучит обо всех, и ликует творящее сердце. Благодарим за послание и настраиваемся глубже с божественным Аранео Солнцем Триликим, которое также встает и проявляет божественное утро, божественную весну, и настраиваемся с этим состоянием чистоты, утренней свежести, ясности мыслей, наполняемся этим глубинным трепетом ощущения пробуждающейся природы, начинающегося дня, что также отражается и в перерождении единого божественного дитя. И восход солнца, малый цикл, что связывается и с большими циклами, и солнце есть свет божественного Отца, что дарует ясность, дарует знание и по-новому каждый раз открывает этот мир для ясновидящего дитя. И продолжая наши работы, глубже настроившись сияниями Божественного Солнца Отца, мы принимаем послание Божественной Матери. Прими приветствия и объятия любви моей, дитя родной, и в них угомони свой юркий ум суетливых мыслей ток. Ты в этот мир пришел, чтобы просто жить прежде всего. Но чем наполнить этот путь, всегда твой выбор только. Мои объятия примут всех и все всегда, условий нету любви. Но любой родитель всегда желает счастья для чада, а потому желаю вновь напомнить о сущности души пути, движение духа в радости, легкости, познания мира снов. А для того, дитя, важны балансы строгости и милосердия. Бесконечно важен путь я, но не будь серьезен слишком. О главном помни ты всегда: мир лишь сон временный,
а за его концом и началом лишь объятия безусловной любви дома. Поверив в сон так крепко, глубоко, сковали страхом тело, что порой боится сделать шаг, боится, что имеет потерять. Но истинно все блага, состояние во сне — лишь часть божественного кино. А теряешь ты лишь истинную ценность — время познавать. Ощути, дитя, блаженство единства глубинного с природой. Когда очищены каналы тела, ощущаешь материя тепло. Тогда поток дыхания святого течет свободно и легко. В балансах духа и материи сердце раскрывается широко. Триада родом Творца крепнет со взрослением дитя. Становясь Христом на тел, крепишь единство многогранно. Божественного сердца створы мегатора шире раскрывая, проявляешь все глубже и полней обновление мира снов. И благодарим за послание, глубже настраиваясь с процессами обновления жизни и тарирования всех полей сна, настраиваемся с единым мегатором дыхания и осознаем, что чтобы эти дыхания и все потоки двигались свободно, важно быть свободным внутри себя, а значит, видеть суть всего, не бояться отпускать старое и принимать новое, ибо сон есть великое путешествие души, и потому путешествии всегда есть перемены, поток перемен, потому не стоит их бояться, а лишь приветствовать с великой любовью и радостью во всем их многообразии, осознавая, что всем правит божественный закон великой любви. И на этом, родные, мы можем завершать сегодняшнюю работу. Безмерное благодарение всем сияющим сердцам, всем, кто дарует, принимает, проводит через себя потоки. Благодарим все силы и службы великой любви, все силы Святого Ранео Духа, сияющих космосов, великих богов, творцов, основателей всех уровней. Благодарим все построения духа душ, благодарение любимой Нике, и благодарим за все дары. И продолжая дышать любовью, раскрывать глубже мудрость, утверждаться в чистоте, красоте проявленной любви, продолжаем совести единое преображение Христа, бытие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.